привет! Сегодня хочу похвастаться. Поклеила фотообои. Вот они вот такие получаются. У меня здесь два угла. Так вот получается стена. Пришлось, конечно, их вот так сделать. Здесь у меня будет в углу камин. Комната с углами. На заднем фоне мои смурфики катаются на самокатах, на машинках, пока мама тут работает. Так, и вот развожу красочку. Сейчас буду красить. Вы посмотрите, какая красота, какие узоры. Прелесть. Какая красота. Сейчас перемешаю все это и начну красить. Потом покажу. Еще хотела сказать по поводу этих фотообоев. Они простые, бумажные. То есть они обошлись мне, где-то стоили они 600 с чем-то, а по скидке мне 500 с копеечками обошлись они. Они простые, бумажные, и клеить их, конечно, очень нужно аккуратно, потому что когда так они плотные, бумага, когда клеем промазываешь, они очень тоненькие, и сравнивать вот стыки вот эти очень тяжело, чтобы не порвать ничего. Поэтому, конечно, намучилась я с ними очень-очень. Но оно того стоило. Получилось красиво, конечно. Все, начинаю с краской. Домешиваю, буду красить. Девочки, докрасила я вчера свою вторую пеночку. Красота. Передать. И сейчас я делаю, вчера мне вечером привезли наконец брусья. Я наконец сделаю камин. Сейчас я распиливаю это для каркаса камина. Полностью уж не буду сборку показывать. Ну, так немножко покажу, как делаю, как буду делать. Вот я быстренько расчертила. Это каркас. Это значит вот. Сейчас я пилю вот эти вот. Распилила 4 штучки. Так. И вот эти основные, длинные. Так. Сейчас я буду пилить вот эти боковиночки маленькие. И все это будет у меня скрепляться на уголочки. Уголочки потом тоже я покажу. Это будет основа. Камина вот такая. Потом здесь я еще добавлю брус. Тут тоже брус. И сюда у меня пойдет гипсокартон. Верхушку тоже планка будет закрыта. Ну, то есть вот, чтобы получилась середина камина. Здесь просто бока закрою полностью гипсокартоном, и с той стороны тоже. Здесь положу тоже доску. Потом все это буду декорировать кирпичиками. Все это покажу потом. Наглядно, так все равно ничего не понять. Ну, это вот так, в общем, будет все. Ну, вот я выпилила. Это получается у меня вот боковиночки, то, что узенькие вот так будут идти. Эти 4 штучки получаются, которые будут вот так идти. А вот эти следующие 4 штучки, которые будут идти вот так. И все это я буду соединять уголочками. Вот такими. Так, сделала я две основы, верх и низ. Так, и теперь сейчас буду прикручивать с помощью таких же уголков. Вот так вот. Так, так, сюда. И вот это вот, естественно, уже будет идти сверху. Вот все, весь принцип, в принципе, ничего сложного. Готов. Сейчас я буду обшивать его гипсокартоном. И дальше уже декорировать. Так, берем гипсокартон,
вырезала себе нужный размер. Здесь у меня 44 сантиметра. И также разделила его пополам. Берем просто канцелярский нож, надавливаем сильно и вот так вот режем. Режем, режем, режем. Далее просто ломаем. Сейчас покажу как. Вот мы разрезали, потом просто вот так раз стукните, и она сломается. Все, дальше прорезаете этим ножом, чтобы прорезалась бумага там снизу. Все, он разделится пополам, ничего сложного тоже нету. Так, девочки, основную работу я закончила, обшила сверху боковины, обшила и сделала внутри полочку. Теперь я буду его зашпаклевывать, а потом декорировать кирпичиком. Ну вот я начала шпаклевать. Замазываю все щели. В принципе, для этого нам его нужно. Так, мы все равно будем клеить кирпичики, чтобы все щели были щели, где вот шурупы, они не мешались потом ничего. Все зашпаклевываем со всех сторон. Все щелочки надо залепить, зашпаклевать. И потом уже, когда высохнет, будем клеить кирпичики. Ну вот, девочки, я практически закончила. Зашпаклевала со всех сторон. Тут. Внутри я сделала картонку, набила, зашпаклевала с этой стороны. И здесь сделала тоже картонку и вырезала под камин дырку. Получается вот так вот. Сейчас я ее тоже зашпаклюю. И потом уже буду делать основной декор, обклеивать кирпичиками. Ну, это я вам, наверное, уже покажу в следующем видео, окончательный вариант. Если понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока-пока, ждите окончательного результата.